Добрый день, уважаемые жители города Белоцерков и района. Сегодня, опять же таки, по нашему городу распространяется опять много лживой информации, которая касается 72-й механизированной бригады, о положении дел, о положении командования. Много лживой информации. Официально могу сказать, что вчера во многих средствах массовой информации на многих телеканалах Украины многие корреспонденты задавали провокационные вопросы насчет командира бригады полковника Грищенко Андрея Николаевича. До полковника звание генерал-майор, как некоторые говорят, что ему присвоили, официально ему не присвоено. Насчет боевого знамени бригады могу сказать одно, что боевое знамя 72-й окремой механизованной бригады находится в зоне АТО на командном пункте бригады. Вопрос возникает только один. Почему никто из представителей средств массовой информации не хочет поехать в зону АТО и взять интервью лично у командира бригады, чтобы развеять ложь и клевету? Так же само возникает вопрос, почему не взять интервью у бойцов, которые находятся в зоне АТО, вместе с командиром бригады и выполняют боевую задачу. Насчет возникает проблематичный вопрос насчет вертолетов, что командир бригады летает все время на вертолетах, без надобности и без ничего. Официально могу сообщить, что когда командир бригады являлся, полковник Грищенко, являлся начальником сектора на Донбассе, у него были вертолеты для того, чтобы было облетать блокпосты и быстро реагировать на боевую обстановку. Сейчас командир бригады выполняет совсем другие обязанности и в данный момент вертолетов нет. Но сегодня вот мы пригласили, как бы и хотим дать такую пресс-конференцию небольшую с ребятами, которые прибыли 10 дней назад с Извалина, которые держали в течение месяца там оборону и которые могут ответить на вопросы, которые сегодня же опять возвращаются после отпуска, возвращаются в зону АТО. Значит, у нас есть командир одного из подразделений бригады майор Леонид и военнослужащий, призванный по мобилизации. Солдат Анатолий. Значит, могу сказать следующее, что э, все время, что мы находились под Изварино, командир бригады постоянно был с нами постоянно все на связи. Никогда не было такого вопроса, чтобы командир бригады не выходил на связь. Всегда было. Он всегда был находился. Ну, в любой какое-то у нас была проблема, всегда поставлял нам вооружение, боеприпасы, продовольствие. Да, это было задержкой небольшой, но не по его вине но они доставлялись нам эти продукты питание боеприпасы все остальное в этом проблем не было значит по поводу вертолетов могу сказать следующее что вертолетами вывозились только раненые те которые были ранены или соответственно те которые погибли солдаты военнослужащие про то что командир бригады вылетает куда-то во время обстрелов куда-то на этом вертолете могу развеять эти все слухи потому что это ну, просто ложь Такого никак не может быть, потому что он постоянно находится на командном пункте. Могу добавить следующее: что если бы не командир бригады, в нашей бригаде было бы намного больше жертв. Потому что единственный человек, который что-то пытается делать. Вы можете сказать, сколько жертв на данный момент? Я не могу вам сказать на данный момент жертв. Я могу сказать за свое подразделение у меня было всего лишь 12 раненых. Жертв у меня не было. Погибших. Это можно так сказать благодаря большая часть заслуги того, что есть это командира бригады. То, что вовремя было доставлено именно для нас, вовремя было доставлено боеприпасы продовольствие. Я понял. Ну такой вопрос, как вы думаете, откуда эти слухи берутся? Ну, зачем это все нужно? Ну я так думаю, что, наверное, скорее всего, что хотят командира бригады просто отстранить от выполнения своих прямых обязанностей, посеять панику. Ну вот, я больше ничего не могу думать. Что еще может быть? как обстоит дело с помощью. Там люди не только с Белой Церкви, там, со всех городов собирают помощь, отправляют туда. И многие интересуются, доходит ли эта помощь как материальная, так и там, продуктовая, доходит ли эта помощь собственно, в собственную зону, а то тем, кто в ней нуждается, как с этим делом обстоит. Ну, сказать конкретно, сколько там уходило, просто я не знаю, сколько должно было уходить. Но к нам конкретно приходило. Конкретно мое подразделение было приходило огромное спасибо жителям города Белая Церковь и района, которые помогают бойцам 72-й механизированной бригаде. Большое спасибо волонтерам, которые работают для помощи 72-й бригады. Дай Бог вам всем крепкого здоровья, всего самого наилучшего. Ну и вот сегодня же как раз перед отправкой вот э, офисная сотня города Киева предоставляет вот, командиру подразделения Хороший 60, да? 60-кратный. Очень вещь. Бинокль, баллистические спасибо. очки. Также сейчас у нас еще есть для ребят есть количество бронежилетов. Также спасибо большое Сергею Владимировичу, меценату с города Киева. И то же самое в приобретении одной из касок. Большое спасибо Павлу, у которого Торговым развлекательном комплексе Гермес есть своя точка, извините фамилию, не знаю, помог приобретением каски. Большое спасибо за внимание. Да, спасибо.